Добрейшего утра, друзья! Над рекой туманчик. По земле тоже стелится туманчик. +1. Травушка-муравушка заледенела. Красота! Какая удивительная красота! Волшебная гладь воды. Пора окунуться в этот нескончаемый источник радости, счастья, бодрости, энергии. Эгегей! О!
космическая сила. Ух! Всем крепкого природного здоровья. Всем хорошего денечка. Всех обнял, всех люблю. Эгегей! Ух, как же хорошо. Ух! Вот и солнышко проснулось. Начинается новый день. Мы бродячие артисты, мы в дороге день за днем. И фургончик в поле чистом — это наш привычный дом.